Здравствуйте, дорогие друзья! Рад вас приветствовать в культурном пространстве «Солнце Севера». Меня зовут Николай. И сегодня мы открываем, скажем, постоянное мероприятие, которое мы назвали «Полярный день». 12 пятниц в году, последняя пятница каждого месяца, у нас будут проходить, скажем, наши встречи, где мы будем звать гостей и после этого в дружеской атмосфере общаться. Собственно, сегодня мы рады приветствовать у нас в гостях двух поэтов. Семена Юрасова, ветерана СВО, члена элитарного клуба «Миротворец», и также Александра Курапцева, автора поэтических сборников «Лоскуты» и «Иван Душа». Первым мы пригласим выступить Семена Юрасова. Семен, прошу вас за микрофон. Здравствуйте, товарищи. Добрый вечер. Все правильно, меня зовут Семен Юрасов. И я сейчас вам сначала расскажу немножко о себе, а дальше почитаю из крайней окопной правды, так скажем, мой опыт войны. Сам я не местный, я с Екатеринбурга, в третьем поколении. Дальше четвертое поколение уходит в Вятскую область купцам. Всю жизнь занимался предпринимательской деятельностью. У меня была рекламно-производственная компания. А вот когда наступил декабрь 2013 года, и когда, если помните, самолетик такой набитый наличностью, американскими долларами, прилетел в Киев, я сразу понял, что-то будет. Ну и потихоньку, пока морально, а потом и физически, начал готовиться. Ну, вся эта история у меня началась где-то с мая, начало мая 2014 года. Активно мы открыли склад в Екатеринбурге, начали заниматься гуманитарной деятельностью, работали с Лешей Мозговым, но мы где-то прокачали тонн 200-300 до 16 года, а потом вся эта деятельность прекратилась, так как нам сказали: ребята, вы нам больше не нужны, если помните такие истории. Ребята воевали по адресно, так скажем, оказывали помощь, но не так сильно. Когда началось с СВО, вся эта история у нас продолжилась. Мой командир в очередной раз, пришедший ко мне на склад, и сказал: так, Семен, ну вот, мне нужна гумка. Я говорю: слушай, Серега, тут так все изменилось, и мы изменились, и ты успел повоевать и в Ливии, и в Сирии. Давай сделаем так, давай я с тобой пойду, но пойдем по-другому. Они в это время уже практически дошли до Киева, оставалось 15 километров. Они даже видели, у них была задача взять центр, институтскую, сделать зачистку и ждать своих. Но утром пришел приказ вернуться, оттянуться, уйти в Белоруссию. То есть, если помните, как те колонны десантуры там пожгли ивановцев, костромичей. И буквально, если помните, до СВО у нас был такой армянско-азербайджанский конфликт. И там буквально за две недели, значит, ребята армян сделали только с помощью беспилотников. Ну и, соответственно, я понял, начинается новая эра войны, и нам нужно идти в эту тему. Залез в интернет, понял, что вот в Питере есть такая военно-патриотический клуб «Партизан», и он готовит более-менее на БПЛАшников.
то, что я сделал, приехал в Питер, обучился, собрали гуманитарку и зашли отрядом как добровольцы через Кострому, десантура, 331 полк. Ну и я, собственно, стал командиром отделения БПЛА. И вот буквально до зимы мы повоевали немножко на опасном направлении, потом нас перекинули в Херсон, под Херсон, и работали под Кривым Рогом. Давыдов Брод, Дунчаны и так далее. Но если помните ту историю, когда мы выходили с дамбы, то есть в этот момент после Медрота я уже вернулся. Ну и, собственно, уже зимой по здоровью и по возрасту уволился по возрасту. Была еще такая возможность до мобилизации. Ну а теперь, собственно, как и занимался гуманитаркой, возил различные товары первой и не первой, и последней необходимости, и различные ништяки, он уже в свои отряды. Это в 217, 228, 331. Ну и, собственно, здесь, в Питере, являюсь инструктором БПЛА. Параллельно обучаю ребяток FPV, коммерческим дронам. И мне это очень жутко нравится. Пока заходить не сильно планирую, но думаю, где-то как подлечусь, возможно, зимой. Ну, это вот вкратце обо мне. Вот. Ну, собственно, экватор перевалил. В сентябре мне будет 53. Пока еще вроде живой. Руки-ноги на месте. Вот. И, собственно, по поводу творчества. С 92-го я пописываю. Иногда выхожу на сцену. И так получилось, что там я писал буквально каждый день и вел дневник. На самом деле, всем рекомендую, пацанам, которые там, этим заниматься. Почему? Во-первых, это мощная такая некая психотерапевтическая процедура, потому что тот наш пресловутый ПТСР, вы через творчество выплескиваете, ну и, собственно, чистить себе душу и голову. И я на собственной шкуре, на собственном примере, ну, может быть, себе только доказал, что таким образом как-то более-менее адекватно воспринимая уже вот эту реальность. То есть, да, мы меняемся туда, уходим одними, приходим совершенно другими. И вот эти мостки с старой, условно, новой реальностью, они существуют, и это все можно восстанавливать. Ну вот вкратце о себе. Ну что, можно начинать? Давайте я в основном почитаю тут свошный блок, там частично такие общие стишата. Вот. Потом, собственно, у вас возникнут вопросы, можете задавать. Нита, я расскажу. Да горит еще костер, снег бы все лежал, лежал, пламя тишь и звук костер, варежку на сердце жал, и легка твоя рука, в то же время тяжела, разлетятся на така, глухари еще свежа, память строит облака у костра, полулежа, от железного клыка, в простоте своей сложна. Догорите еще костер, снег бы все лежал, лежал, написал себе и стер, свою зиму провожал. Ну, это вот так, такое еще на затравку времен не войны. Бескрайней рожью, светлым полем, в противный взор желтый желтизне горела и закалилась наша воля в червоно-желтом смертном петухе, как сонной явью, так и явном сюрном сне.
Нам не хватало звонкого глотка воды и серого нечеловеческого хлеба. От дуновения степи на горе черваных ран порхает черный шорох бабочек-ворон страницами военного билета. Рассыпавшись, ползет КамАЗ-варан, исплавленный слюдой цветных и стали нервов, чадящего воронкой нового привета. Плюет горнило, капает, костлявая ворошит что-то, ищет костяною тростью. А я ору весело и кроя трехэтажной злостью, пикирую из штопора в туннель, в таран. Летят в секунды всей гурьбой штурма, кто первый, кто последний в этом веке. А ритм стрекочет, пулемет все держит, барабан под караул в почет, послушно зову плачут дети. Исходит в землю мясо стылое и кости. А ты так редко носишь красивый мой любимый желтый сарафан. Я пережил, мне не хватает чистоты, следую к тебе я в гости, на мир иной из тонких нервов сторожил. Невой разводит новых пальцах мостик, пытаясь оглянуться своих, тех, кто восходит вечный караван. Бескрайней темной ночью бескрайние глаза засверлят точками рябых прилетов, и безоблачное небо, и рожь все так же защекочет клочья лиц и волоса в искомой желтизне и серой плесени окопного надкушенного хлеба. Вот смерть кричащая, вот женщина Бахмута, вот мать Артемовска, объятия и вечный плач, и дело вместо обезбола гуманитаркой растрясет, и видео из Дома профсоюзов. Держи ее слезой, не запортачь, вот смерть кричащая, и дай ей веры в жизнь. Война молчащая на черном платье, Новороссии в другой надежде на победу. Вот жизнь летящая, вот женщина оттуда, вот сын ее оттуда и досюда на небо целое размыт. Картиной красками пока живые мы, покуда. Покуда сталь кипящая на Питер не летит. Брат мой выдавил слезу в питерской на звездной лесополке. Я зажег окопную свечу внизу. Ну, поэт, давай там погуляй. Разорвал контракт и в самоволку. И по нам ты не скучай. Разорвал прилет, и мы тебе не волки. На обводном кораблик покачай. Бойцов на карте красочной настолки, багряной фаршем лесополосу. Брат мой не выдавил слезу. Словил он каплю, глядя на грозу, и взглядом выжигает все твои наколки. Оржи заклинят памяти патрон, во снах дошлет с хорошей смазкой. Патрон в патроне клацает внезапно и вдогон щекочет спусковой крючок той лаской, что мне отмерит смех и страх проснуться. От ржи нулевой шкуркой шикнет до ноля, а в нем до блеска голая и вечная семья штурмует память сон и звон. И пар от шканаря летит последней дымкой, где душа зовет туда, где в зеркало не смеешь обернуться. Заклинит слово, стоит бы ругнуться, но ждешь и тихо в ласки тупишь, что до фонаря. Так проще в механизмы окунуться, а там патрон, патрон, патрон и выход. Светлый добрый пёсий куцый несет звездой за кромку в дивные края и не жалеет жалом в память возвернуться. Украинцу, давай читать твои стихи. Давай читать мои стихи на студиях под дождь, пока не старые легки до искончания ночи, до потухания свечи, я помню, ты тоже человек, ты был когда-то человек. Тогда делили пищу и ночлег в стране прекрасной, где разбег души широкой в нас пролег.
Ну вот, нашло, и ты ослеп, оглох, 20-21 век. О, сколько трупов и коллег идут под землю и под снег. Все от того, что ты пласты отринул и свои стихи забросил, и сквозь бред брести осталось сдохнуть. Обрести, свастоны сжечь, надеть кресты, из пепла жить, сводить мосты и помнить все свои стихи. И вспомнить брата, как косьми ложились вместо чумы, лечились в глад и без воды, и шли под пули на костры. Мы помним, помним, я и ты, давай читать свои стихи, они ведь правда неплохи. В условиях войны все мы разобщены, все мы. Да так, что ватса-ватса уже не тянешь лямку эту, братцы. В условиях вины, когда не прощены все мы. Да так, что без брони соваться в опорные бомжовые локации. Условные фруктовые сады, условно память, как лады. Все мы в аккордах ненастроенных вибраций, в условиях судьбы, когда добелены, всем нам желаю по слёновым прилетам обосраться. Жетон и крест подзвякивают мерно, подтельником тихонько вторя орденам. И вот железо меряет примерно и крыш штабных по их делишкам, и боевых по их бессмертии делам. Жетон и крест, железо высшей пробы, носителей сего готовы к небесам. Открытым способом особую породу родила Русь подолом и лесам. Мозоли кровоточат из вольного народа, горбатилась, прилипла к отбойным молоткам. Жетон и крест в любое время года готов грести на постриг по Соловкам. Твой номер гравировкой лик серьезен, и дней войны без обезбола не сосчитать. А вечный клёкот до одуря тверёзы щекотит журавлями и ждет тебя за ними полетать. Жетон и крест, несущий на Голгофу, с хорошим образом, готовность умирать, теряешь зрение от вечного лифтофа. Жетоны и кресты звенят под наковальней, нашептано инохом. Мое, что должен небу, я отец и мать. И это нехорошо, тем более неплохо. Мои жетоны крест победным роем, залетая врать, я все люблю, пока есть сила вздоха. Жетон и крест мне нужно порождать. Вот-вот, мразь моя любимая, тяжелой поступью по ватному одеялу заходит на вокзал, до боли изморозь осколочной простудой, и шарит медленно контузия глазами по одеялу. Не время тут морок, насморк и сжатые сосуды. Охолонись, простись, домой ты едешь в отпуск, вот, возьми, сказала, носки и жизнь в тудой, всюдой, покуды, отрезанный ломоть задач, прищурившись в зерцало, покроется на полке перестуком колесной пары чудо. Побриться бы, а за окном снега и огоньком мерцало. Война, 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 и Новый год отсюда. Уволен нахер, нехер, и режет журналист на желтой газетенке сало вопросом для читающих глистов, для Люда. А ну-ка расскажи, как ты валил хохлов, ну ты красава, я тоже так же их валю, но словом от уха и до сюда. И я погибну, как татарский, и будет слава. Он пьет, не слушая, а изморясь сильнее стало. С той стороны окна все тоже комы, одеяло, и дом его уже ничей, там плач, возможно, полетит посуда. Решение и поступь самый зад тудой к семье дотуда.
винты молотит спертый воздух. И то усталое хлебало, что в наркоте, оно где поздно менять судьбу, в секунды жало, ужалит насмерть, в хлам опорник, поднимет взрывом твою карму. Простой уральский птичник Пармы от сцен сгнусавит строчки в сборник. Твоим потомкам, прививкой мозга, твоим потомкам, по сердцу розги. Язык молотит спертый воздух, пока не поздно, пока не поздно. И на приход мне мама видится, горшки с геранью, осколочный металл жужжит на круговерти, как в броне душой. За матерную бранью мехвод сливает жгучей отработкой масло смерть. Давай, топи, топи, на полной вывози отпетых пацанов рычанием по грязи. Его величество штурма на ПВД, как князи, качается броней и скалят на мази. На Шканарии в землянках тяжелый сон налазит. Ты снишься, мама, там за ленточкой и гранью. Чумазую судьбой весенним утром ранним. Я в отпуск, пацаны, смущался, тертый механ. И без меня на смерть ходить не сметь, не сметь. Осклабился мой взвод, но было не до смеха. Дождемся мы, братан, все вместе и гореть. И на приход мне мама, победой и потехой, осколочным металлом в музее не стареть. Промка, как дырявая котомка, свищет, бухает видавшая иконка, сядет в нишу на подвале и в окопы, приживаться в свете свечей окопной, не вывозит грузы новый ротный. Груз быка он приказал тащить в прилеты. Где же дом мой без прилета? Фомка открывает новый дом, а там иконка. Тоже смотрит на тебя, мол, кто ты, что ты? Вот возьми шмурдяк, мол, гостем будешь. Все сгорело ж, по рюмке будешь? Нет, ну ладно, покрестись и дали, век живи и помни, где вы спали. Как рвались на части, воевали, может, это нужно будет дальше для чего-то строчки, чтоб сказали, мол, без сердца нету точно шанса на страницах первой страшной книги, что сдырявит сердце, как ту промку, как дырявую российскую котомку. Золотая ли твоя иконка от прилета в душу и ту промку? Да, я еще хочу сказать, что насчет вот нашей, так скажем, свошной поэзии, да, то есть вот этот упавший на нас таким обухом окопный андеграунд, он мне гораздо ближе. То есть мне интереснее читать стихи пацанов. Мне не интересны почему-то стихи гуманитарщиков, не интересны стихи там военблогеров, потому что там много каких-то пафоса, какого-то квасного мироустройства. То есть оно вот... А мне нравится, когда вот ты пережил это, выдал на гора, и, ну, то есть, когда нет здесь, может быть, нагромождений политики или еще что-то, то есть это вот такая ремарочка. Вот дело, значит, было так. Эпизодический иллюстрат... Не по-весеннему кастрат с ужимками по-питерски от тела, в пальто потертом, ну разумеется, что в белом, зубьев исправных балюстрат, сюртук, мюнштук, аплом прям на парад, прической бритой, шишкой в теме, повесткой в точности на вайбе, в меме из клуба вейпи, клубят клубникой, с компашкой креативным в щемячем слэме. И вот бредет по Невскому навстречу из отпуска, прихрамывая Шторм Зет Штурмен. Надменный чел-чудак цепляет ветерана, явно мен на букву М, и сразу он не мен, а так. И что-то мерзостное. Эй, ты неуклюж, контуженный сей ватный. Зачем ты в зетках в камуфле? Кринжовым нам портишь вид на Невский некрасивый потный муж.
И разве скажешь без прикрас, я креативный пидорас, что мне до лампы, что у вас, что там летит в отель Палас, вонючий вашей Денери. Вот тот ли дело венский джаз, суфле, крема и задарма. Моя статейка на дожде, Навальный наш, живи, Алеша наш, а Крым не наш, там весь ваш фарш. Борец не выйдет с моды, про вас, про путинский гулаг, щемящий нас к свободе. Вот дело было, значит, так. Боец устало сплюнул враг и махом залепил в пятак. И ушко хлынуло на белое пальто и тело. Согнулся так и верещит. Полиция! Все так визгливо и так смело. И ветеран побрел. Ну, разумеется, не в белом, а в камуфляже. Ведь завтра он вернется к пацанам с пригадким чувством, что дома все не так. И эту мразь придется, стиснув зубы, защищать. Пальто его белесое, изнеженное тело. Вот, дошел до вот этой мысли, которую до этого высказывал. Патриотизм. Ребята, класса нет, и вряд ли скоро будет. Сожми аорту в зубы, и все, закрой глаза. Монетами, а то из глаз опять напрудит. Я подскользнусь на сырости, и подрастет лоза. Соседи этот рой опять по нам присудят. Ковровый самопал, шурупы в самосброс. Они прибьют в упор, они сейчас не люди. И в спину бьют всегда, когда ты в полный рост. И посмотрев назад, с укором смотришь в тыл. Мол, ты зачем пошел? Наверное, дебил. Но все там в образах. Коростую на рост, на крайней хате спят, рубашкой плоти любят, чтоб душу приросла вторую кожу дна. По брустверам окна планшета с альпинмапсом ползет в квадрат семья, упоротой штурмой, работа под луной, плоха на свете, братцы, работа под луной. Опорник, муравейник, вам, брать, он очень злой. И хрустнул веткой нерв, и начались прилеты. За воем и разрывом упал ведомый наш. Радейкой дребезжит прижатая пехота, как уши волкодава в суглинке и стерне. Звенят колокола в ушах семьи до рвоты. Контузия окопов, как перекур верней. Ребята, кваса нет, и вряд ли скоро будет. За вас тут тыловые шампанского нальют. Беспечной школоте, чего почем рассудят. А дальше, как всегда, большой на всех забьют. Эту вещь я посвятил своему другу. Это Док, мы с ним воевали бок о бок. Сейчас он там. Ну и, собственно, такой короткий эпизод из его работы. «Записки Дока» называется. «Твой неправильный цветок правой сумрачной ноги, рваный мясом лепесток, лепестком снесли враги. Боже, ты, как рыба нем, откусил себе язык, вот ошметок, бони нем, в голове звучит, как ток». Голова на сотни искр на планеты разнеслась. Это боль, а я поем. Сутки я не жрал, как мразь. Я глотал. Мне всю сухпай. В Бахмут-гумку подвезли. Счастье, мир, ты чикапай. Кофе, сиги. И не зли ты меня, трехсотый, зай. Ты исколотый в говно промедолом и листвой. Здравствуй, осень, все равно помер брат, уже не сто. Твой неправильный цветок с белой россыпью костей в холодильнике Ростов, сукровицы, черный сок ждет подавленных гостей из родных и новостей. Похоронка на восток расчехляет кровосток, нас встречает сон, могила на начищенный мысок, с двух гвоздик тот лепесток, караул гремит в висок. Ты герой, каков высок, приходи ко мне, судила. Я не сплю, во сне лесок, лесополка из напила, копка и нор, все тот же сок, киселем застыла сила. По открытке в марш-бросок, вновь неправильный цветок расцветает, что за диво. Я ору спеть до слива.
одноразовый боёк, тихой комик, как сурок, вновь оторванный цветок. Из ноги торчит игриво, вновь жгуты, и в хлам олива. Борт успел, 300 с пивом на Ростове под светилом. Медицина наша сила, медицина наша сила. На себе война женила, говорила: здравствуй, милая, на тебе цветки купила. Две гвоздики, ноги спила, под протезами игриво, в пляс идут фантомы криво, не прошитые, не злымы, дай лишь воздуха глоток, не дари мне тот цветок, можно счастье с ноготок, сна ромашки лепесток, я проснусь в правый носок, суну ногу в марш-бросок, ни герой и не высок, доклечивший лепесток. Да, вот это каждодневная работа, нас вытаскивать, жгутовать и так далее. Ну вот тут уже здесь, это у меня период, я волонтерил с нашими пацанами в Вишневском, в Вишне, в Бурденко, в Москве, и такие у меня были, так скажем, эмоции и ощущения. Работали с ребятами, безногими, безрукими. Ну, знаете, да, такое понятие, как самовар? Самовар. Ну что же, суки, неохота подыхать, процедил хрипло вечный новый самовар. В берете жулька нам из вечно голубом, в тельняшке на каталке и прыгалке, и прыгая в кровать, обрубком совести, без сна, ни молод и ни стар, и где-то на Урале под холмиком не выдержала мать, и растворившаяся вдаль жена, как предрассветный пар. Ну что же, суки, неохота подыхать, медангела сестренку с опухшими глазами до боли нахер слать. Вот братья, вот курилка и вечная весна, и хочется кряхтеть под веник до красна, и дар реветь, орать, свое не держать. Потом же крипло шепотом бесчувственно сказать: ну да, я красной линии, последний и сияющий во тьме, с баранками сверхновый самовар. Был у нас хороший, ну, он до сих пор жив, работает, водитель, дагестанец. Ну и, собственно, такой очерк. Мой позывной кабан, его позывной мага. Мага и кабан, зайцы лесополог, века их недолог, Библия, Коран. Вот пошли прилеты, бешеный КамАЗ, а душа до рвоты в пост или намаз, не прощаясь с миром, миром голосит: Боже, дайте силы, норок, касок, плит. Мага и кабан просится под землю. Парни, приютите, вот уже летит. Дальше будут норки, и себе не внемлю. В норках на молитвы сильный аппетит. Вот они, животные, рваных лесополок, жмутся на иконку, непреривен стих. Рвут нутро пролетно, век нутра недолог. Все уже закончилось, рассмеется псих. Да, на самом деле это война интересная штука. Там много о себе узнаешь, о людях. Вот. Я там справил 4 дня рождения. Это было очень весело. В питерских кофейнях есть булочки с вишней. Берешь кофе, смотришь, куда присесть. Смотришь на вишню. А это пережеванный язык от боли вчерашнего 300-го со срезанной челюстью в воле, с зубами, с открытым кариесом от закальцинированной воды. Быстро соображаешь, успеть ли добежать до толчка, чтобы удовлетворить речевые позывы, вытащить свое пищевое исподнее. На первичке в рюмке возле Бахмута не хватит шовника, чтобы заштопать всю нашу вишневую открытость к общению с Господом. А что не заштопают, то вывалится. Ярмарочным расстегаем на потеху нового времени на раскормку вишни в питерских кофейнях. Ну, такой какой-то экспромт Вилибра, наверное, да? У меня такой вот темы почему-то много, но она
связанная с конечностями. Уж простите меня. Твои оторванные ноги. Никто не гладит все реша. Они сбежали по дороге, в которой строчкой ППШ щекочут фату, мины, слоги, фантомной ночью кореша, братки, сестренки, словно боги, прощают смерть, тебе смеша. Они ушли, они бы если, вернулись в хату, не спеша, легли в кровать, Никола Тесла, паял сосуды до утра, и пел б шаман, во сне не песни, а мантры сосен, города мелькнут носилками, хоть тресни, не вспомнить, все, ушла вода, каховка, дамба, ее ноги, разорванных надежд, тверда слюда, мы вышли, мы зайдем, и снова мины слоги по дороге, дойдут домой, к ногам всегда. Новогодняя, БПЛАшная. Шорох птицы напролом, грохот стали с горла кровь, визг животных за пультом добивает группу вновь, шевельнется ль в сердце бровь. Мы они, клубком, гуртом, злоба, долг и смерть с пультом. Мы распашем новый дом. Мама, хватит этих снов, мы за пультом выйдем в сон. В степи те, где ждут, где жгут весом, где, проснувшись на мороз, выйдет синий мой некроз. Спляшет от мороз, сплюнет сопли ваших поз и родным залепит в нос, не узнают чудака. Все свои и не свои, перебитого бойка, перемолотого в снос, на культяпке все носки, холод, дедушка Мороз. От жены в понос понес, от детей до лебедей, к пацанам под купорос, в дым дымину из саней. Где здесь люди? Семь кислей, а мирняк все не дорос, жрет и давится в насос. Шорох смерти не пролей, полюби, не мой вопрос, по любви им в дыню вбей. Чуйка чует, что понес БПЛАшник красный нос, над пультом навечно врос птичник и верный барагос. В понче, в домике, всерьез, купол рэп ты нам принес, но в душе ты не тверез, не хотелось, не моглось, над страною не спалось, дедушке в душе скреблось. По зиме так повелось, не родилось, не срослось, на подрунке шел как лось, стоит ли им все еблось. Нелюдимую строфой строил в строй, что на постой, полетело в облака шорох птиц, как велика, что природа, что страна. Только миссия горька, только память, как река, спит под толстым льдом лобка. Снова музыка шала, пыхнет струйкой с калаша. Новогодняя война так мила и так родна. А от вайба этого не рвутся ноги, на мини, но смешна душа, которая так мелочно, о боги, не выдаст очередь с родного калаша и лишь подсчитывает цифры на счете под кормушкой, дележа от кринжа, боли, за налоги, чумная прыть, от передка. Их ли теплые на гидропонике все дети все ж будут выгребать золотарем до дна, стуча зубами, как в подклете, бараны духа из плешивого руна. И шкура их дороже всех на свете. Еще торговики, кофейни, города. От вайба этого не рвутся ноги. На мини-англицизмом, где душа растет, растет ли в перемоге? Патрон в патронник клацнет не спеша. Мой взгляд способен уронить твою семью. Стоит табуретки, которая с мозолью жить так приросла к седалищу от ветки. Мой слог прилетом разрывным погубит ночь твою контузив. Чумая боль пырнет за сим синдромом столбик. У нас воздрузит тот флаг сочащейся любви. В объятия от яда мы
Все на микроны сути сузит, мой звук откроет грудь, вломи свой спирт в щенячий рваный тузик. А ты придешь к нам ко двору, приладишь красоту свою земную. Мой смех румяный на пару зальет меня в тебя напропалую. Шершавый ежик братского устоя и краб замок до встречи, пацаны. На нас летит прилет палеозоя, заносчивой природы подлецы. Не пустят в ресторан, ты в форме из запоя, хотя пришел поесть. И в кузне кузнецы уже клепают сталь литературных спевок. Поэток неполживых лайкают слепцы. Они уже, братан, на органы от сделок. Нас разбирают тихо. Духовные скопцы, шершавый ежик братского устоя, вернется на побывку и свяжет все концы с концами, что передали нам отцы. Кажется, вот ритм нарушен. Да, вот очередная у нас работа, очередной опорник. Берем. Невидимой лозой прилипли гроздья мясом к рыгающей броне, горячей, черной, злой. Мой спелый виноград в броне, в сердцах и касках, летит на матюках, как смерть, на саму смерть, и лязгая пылить. Господня дорога, беззвучно мне осклабился, черный черт мехвод, гони бымсу быстрей, а птички от Вога, еще такой молоденький, орущий Геродот. Как сталь ушла в лицо, поднялась стая слога, терпи, братан, свое, неси до темноты, вот мать стоит чертой, лети к ней до порога, а дальше отпусти, а дальше ты не ты, а дальше прорастай невидимой лозой. Вот этот образ винограда, знаете, вот виноградники, которые спаяны вот в одну, так скажем, кисть, это как образ, вот пацаны сидят на БМСе, на БМД, и при любом повороте они могут упасть. И мы все друг друга держим за броню, за каски, чтобы не свалиться. Это вот у меня вот такой образ возник. Там, кстати, очень много вкусного винограда. Он хорошо снимает жажду. Ну, потому что хохлы вот, в деревушках, они обычно в такую жару, плюс 40, они кидают дохлых собак-кошек в колодцы. И воды негде взять. Разгоняя моторику слова, отжимаясь на кулачках, на глазах голубых кулачковых, отжимается влага в цветах, утопает война в васильковых, завальсировав в женских губах, тихо-тихо, судьба извлекома, разгораясь в майских снегах. Там сапером судьба незнакома, там судьба, что 200 и в ногах, сослагательно та идиома, разгоняя моторик в воле, повторяя божественный взмах. Передернут затвор нарезного. Кто же следующий? Ну его нах. Зоркое сердце ляжет у дворца, тонны килогерцев, боя и творца лягут слоями, медленным дождем, без брони, с боями, рыбу счастья ждем, шеи, плечи внутрь подберем, не любовь калечит, это проживем. И вдоль хрущевок к берегу одни, сердцем растрексотым, к берегу в огни, зоркое сердце чует поворот, нет кино, нет немцев, снайпер заберет. Так, тут. Вот, я, кстати, вот даже девушкам посвящал стихи. И позывной «Зима» есть такая, санинструктор, прочитаю. Тяжело, я пришлось, под хаммерс попадала. Вытаскивали из медроты. Здесь холод, но не холодно сейчас. Моя зима придет
приедет через час, мои пожары ждут домой, моя душа на передовой. Вот все возьми, чайник закипи, гуманитарная уральская стезя, кремень из кременной, как ты, как я обниму тебя, а более нельзя. Здесь дождь, и это хорошо, все меньше из глаз, и замер враг, с окопов отошел, и это даже чаще не Тарас, а мы убьем его, и не одну, а пару раз. Это посвящается зиме инструкция. Маленькая такая девчонка, метр с кепкой, но мы не воевали, мы просто гуманитарку возил. Она говорит: ребята, я хочу к вам в десантуру. Маленькая, 1.50 м. Мы говорим: десантуру женщин не берут. Ребята, у меня 364 прыжка, я мастер спорта. А мне так стыдно, у меня ни одного прыжка. Ну вот, подписали, ушли, но прыгать не удалось. Посвящается Ленину позывной, одному из погибшему. У нас статистика такова, в роте было 82 человека. Из них 23, 200, остальные все 300 не по разу. У меня только контузии, ну вот настроя всего. Видно, хорошо за нас молились, кто чистенькие, сотые. Ленину и всем ушедшим. Василием Теркиным посвящается. Он, кстати, такой балагур был, пацанчик. Я прикурю тебя, твой юмор шепелявый. Ночные стоп-сигналы заклеются в поля и прикорнут в снегах. Снарядные кидалы тяните для забавы все в кулачок в себя. Мои мечты твои в упавшее забрало. Мы победим их всех и разобьем хлебало. Потом я закурю, хотя я не курю. Слышливый шепоток, нисколько не картавы, твоих картавых смог, душой не уберег. Такой вот шепоток, тяните для забавы, тяните на себя. Теперь уже легко. Я прикурю квадрат с искомых лесополок, всей птицей на парад, с нарезанных задач. Я старенький палач, свиным мясных тусовок, надломленный калач моей большой семьи. Сгорел блокнот, шмурдяк, домой и в путь мой долог. Висяк твой, не косяк, осенних птиц наколок. Теперь на нас наш волок, доталово победный, кровавый краковяк. Опять несут все свечи, колонну в стоп-сигналы. Куда ты заиграли, огарочек ночи? С тишатами горчат 200-е кинжалы. Они не спят, как я, приходят и молчат. На всю былую жизнь мы вспомним, помолчим. На всю былую жизнь дичало величавый твой образ Ильича я прикурил в себя. Опять ты рядом, смерть, я чувствую, как пахнет дымом там под юбкой. На беспилотниках поставили зарубки, на химмерсах малюет новый мерч, вольфрамовые шарики с замуткой. Опять окопную водою в душу течь, молиться и работать 23-е сутки, в своей кровати из сосны на время лечь. Проснуться, не доделав все закрутки. В подвалах банки с кармой отверки, Надьки, Любки. Опять точить и ладить дедов меч. И разгрести, вернуться на попутки. Опять ты рядом, жизнь. И пахнет из духовки жирной уткой. Опять ты рядом, смерть. Болтает с ночи до утра вагон эпистолярным жанром. Этап без сна и Кострома не в меру противопожарно. И ночи долгие такси поселят южным разговором. Берет тельняшка голосит в вагонах ночью наговором. Звенят железные дела на кителе исправным мартом. А там дубовая кора войною сбросит чью-то карту. Окопной правды на лопате, из крайней плоти, в крайней хате, за бруствер чувств, перед прилетом мне веки
Поднимите, вот он бежит и падает, басота. В глазах его тот бог 200, в глазах моих, блин, на лопате. Трусливый педер на зарплате, журнал налета птичкой бедной, снарядом совестно их ждут ли в хате. Аптечка жгут, ушли бесследно, а сводка голосит победно, а водка не пьянит в палате. Во сне приходит тот 200 и укоряет, что ты, окопной правды на лопате. Пожалуйста, на сегодня хватит. Насыпал холм и крест поставил. И на кого ты нас оставил? Оставить кругом марш, себя за бруствер чувств. Господь, я твой, работай, братик. Внезапно вмернуть, пожалуй, хватит. Смотри под ноги. Там в траве. Возможно, мина, нас тропе. Поедешь ты или она, не наступай. И вот хана, и за ханой опять ханой и вечный зной. И тени не отбрасываешь ты, душа твоя и без души. И все несут тебе цветы, а ты все медлишь, не решил. Какой траве, какой глуши приникнуть телом. Положи свой камень в ту, и в ту сторону лежи и не жужжи, западежи, ходи, смотри, все то это тихо, дорожи, и очень медленно дыши, ветрами на погосте не дрожи, и если сможешь, отвяжи себя с собой и наложи печать на имя и души, печали, память, напляши, запомнишь ли, запомнишь ты ли эти пши, червей суглинок, чернозем, ты 200, что ли, ну, козем, вставай, буди всего себя, заждалась за столом семья, вот суп из супницы в обед остановился миг, и столько лет под неисправленной чертой за лентой, той за лентой, стой и не смотри под ноги там, в траве, возможно, тарарам, и вечный зной, и свой, чужой, за ерундой уходишь за черту в тудой. Ребят, если назрели вопросы, задавайте, чтобы как-то нам разнообразить. Пораженный осколочным горем, над бессонницей вьются слова, на подвалах прилеты над полем, а слова рвут эфир олова, и работа проселочным эхом разметается ночью на крик, затвердевший безудержным смехом, дарит потный и пристальный блик, пораженный луной и гримасой успеха, в неоконченном сне над землею притих, где любовь, как цветок, где судьба, как помеха, где война, только миг, где война, только стих. Ангел, сдавший на берет, получи свой оберег. Всю Иисусову молитву выдохом, вдохом правишь слитно, на плече несет, нанесешь ты брата, ты не дал его гранате возвернуться в это небо, и лежит он в медсамбате, ждет семья, и мать, и батя, ангел, сдавший на берет, рядом, рядом, как ответ. Всем фашистам вертухаем, всех своих мы не бросаем, краповый берет наденет. Все, пора, братишка, братан, на смену. Все. Глаза ощупывает окна крыши, сектор, круг, бойница, прищур, жизнь на кон. Все выше, выше, смерти нет, но сон разыщут все усталые оплетки. С нашей стой прицел с доводкой, ориентируясь на ветер, на погрешность дна кювета, кто же первый?
Съедет с петель песня та, до точки спета, хлыстовой расчетной плетью из зарубка до рассвета, встанет строй ножом с наледью, после выдоха за медью, смерть разбудит пулей света, враг повержен без ответа, снайпер глаз зарубкой ведьмой, где гитара, все пропеть бы, все забыть и как-то выжить. Утро, дом, и солнце лижет буквы, ручку и тетрадку. Под бессонницей украдка глаз слезинкой будет ближе. Не бросай меня, если жив. Как роса моя. Не тужи, если высохнет с чужого солнца. Я служил войне. Положи мне в коробку исцеляющий стронций. Караул нам почетный. Пару залпов и все. Пару-тройку горстей на бархатный гроб. Не бросай меня всего лишь. Маскировочной сетью все роты накрыт, людьми узелками, по горло зарыт. Кармическая клетка ложится в накат, что в теле сополки. От ветров до квадрат. Здравствуйте, волки, жрите свое, сдирайте наколки, вот вам навьё. Кармический клеток бьет об заклад в маскировке, детка. Контакт, отдача в плечо, отдача в приклад. А рота моя — лозой виноград. А рота моя, как в рассвет, кто в закат. А рота моя — лозой виноград. Я этому рад. Я этому рад. Когда загадываешь смерть и смотришь в призрачное завтра, и мармелад зубов, как плеть, охаживает сон прекрасный. В ту данную секунду страстный ушат колодесной воды вернется снова жизнь напрасно. Загадываешь то, что не сберечь, и смерть проносится так мимо, рядом, явно, ясно. Посвящается трем пацанам. Брат свинцовые пчелы, больно кусают. Найдись, ну чё вы, прилеты, ночь злая, чужие бросают, не поперхнувшись. Дорожка кривая, приводит к стволу, к переходам, коснувшись, не братьев на сваи. А вам напрягаться, свинцовые пчелы, больно кусают. Ищу тебе берцы, братское сердце, и сердце свое на москсеть искромсаю. Доку. Мотору, малышу, иминаю. И всем пацанам чичи обнимаю. Пыхает, хлопает небо Луганска, жужжащие вороны падают ниц. Нет, не дождаться железо авансы, красные ленты все рвутся от лиц. Верующих в свой из пунца озабоченность, зад гамадрила въелся в лицо. Смена слагаемых, как весенняя сученность, братья, не братья, пнувшие в яйцо. С мирной той жизни простатит непролеченный, вырвет всю матку правду на дно. Пыхает, грохает небо Луганска, вы злупите себе на носу. Харкнет вся хата с краю засранца, выблюет вороном за полосу. Опустошение и слабость уводят ботик в океан. Я не Иван, и эта радость прожжет дыру в зеленый хлам. Зеленый Ваня, посочувствуй, кто не уйдет совсем никак за отношением искусства. Все отпустить и жить в кабак. Опустошение и слабость — такой необходимый дар. А ваша заливная гадость бессмертна, как залитый шар. Так, вот еще одну братишке посвечу. Разведос. Замком работал.
руку потерял, печенку и селезенку. Акелли, ты хотел, чтоб тебя размололо, ты хотел и со мной не спорь, вот жила, не, вот жена не на море, вот дело, вот 5 детей, пока без потерь, исключая здоровье и руку, ну-ка выкиньте этот баян, ты узнаешь, как рвутся от скуки все терпелки, твой долг тебе дан. Ну терпи вновь, магнитная сеча, мазь Вишневского, лечь тебя, ну, казак, мы за здравие свечи запалим, соберем по крестя. Казак из Магнитогорска, 5 детей, нет руки. Просто изумительно играл на баяне, восстановил, сделал руку механическую, сейчас играет на баяне. Так точно. Я тебя не трогаю войной, я тебя потрогаю рукой, но твои холодные глаза, не читав горячим телеса, все твои нечетные цветы ждут помойки, падают в окно, в четкий караул, в четное число, в честные грымы, да влага с бороды. Распишу тебя в косой, в прямой раскрой, правда ли под бок с прямой пробор, я набью той ватой кругозор, что растет и множится собой, а теперь без этого нельзя регулярно лезть под образа и отмаливать свою светлую печаль до палитры цвета иван-чай. Наша глупость отморозит на почки. В лешке снайпера темные ночки, нашу страсть компенсирует эхо промыслом Божьим, зарубкой успеха. Хлыстовая война на угол атаки сходит на нет в кулачной драке. Наша память бережет нас прочно, все забудет, где нужно помнить точно. Наше горе в той незастывшей лаве клюет вороной, жужжит, как мавик. В нашу жизнь заходят тихо люди. Собака не учует, не зазвенят посудой. Меняет посты, за утро будет. Кормят котов, по-человечьи любят. Приходят во сне, говорят, что будет. Пишут картины, возможно, не судят. Варят картошку, едят, что на блюде. И будь, что будет, и будь, что будет, и будь, что будет. В своем пространстве неземном парите без седин. Тот белый снег от казино раздался нам живым. Раздалось файл блютусом лет. От вас слагалось то кино, которое не на да и нет сведет в единое окно. Всех посетителей планет сожмет судьбу ветерино. И пару залпов на билет парить над стиксом в то весло, которое как бред, как сон пчелой пытается понять, как время здесь невластно над челом, до боли хрустом не обнять за это по делам. Но это мы пойдем за гробом напролом стрелять, любить, гулять, пока, как вы, не вовремя уснем в туманном неземном и полетим усыновлять свое особое кино вдвоем. Посвящается выродкам от Луганской детской медицины. Осколочные дети. Осколочные дети сейчас за все в ответе. Нема для вас хирургов, нема для вас бинтов. Осколочные дети уйдут все на рассвете. Нема здесь обезбола и совесть у козлов. Спит совесть на диете. Укроповская малость, милее всех на свете, жить в хате с краю в лете, без дружи, воров. Осколочные дети, не возвращайтесь в эту реальность на рассвете. Здесь плач не обезболят, в осколках здесь любовь. Взорвалась банка с алкоголем, по хате будто липкий сок, растеклась праздность полиролем. День города за точкой в бок. Чужое море потной плоти колышется под ля мажор. И сок тут хлещет через ротень. И 300 лет свинячий жор. Неважно, кто ты и откуда. Неважен 300 или в мэр. Взорвалась совесть и посуда. Разрежет душу на забор. Повесит кожу в пересуды. На пазлы двигатель в разбор. Давай греби скорее отсюда. Родной Ебург, как гроб зарой.
это посвящение моей малой большой родине, городу Екатеринбургу. Да. 5 minutes. Уложусь, наверное. Так, давайте все-таки немножко позитива. Вот это стихотворение для женщины. Для моей женщины. Зачем так, то кратко так спросила, перед разлукой не дыша, видать, не час его носила в себе, чтоб, между прочим, не спеша. Итак, отвечу на вопрос. Тобой во мне искомый. Не спал, ворочался, во мне он рос и утвердился поудру, законченный, законный. Что я могу простить тебе? Пожалуй, все. Вот жест широкий. Кроме предательства, измены, хоть в неге райской и морской, да хоть в окопе, там, на передке, такой же вроде бы ответ простой, как колка звонких добрых дров, но все ж задоринкой в полени. Но думаю, того же хочешь ты? Ведь и тебя твои стирали, как мел после урока от доски. Урок же был, они его не рассказали. А я готов дышать тобой. Спешу и больше не ищу. Моя спина твоя, не бойся, стой. Я слышу все, люблю, дышу и жду.